Так, провязываем 3 воздушные петли и в верхнюю воздушную петлю провязываем 2 столбика с 2 накидами из одной воздушки. Дальше 2 столбика с 2 накидами из одной петли, не забываем за заднюю полупетлю. Так, 2 столбика с 2 накидами. Дальше 1 столбик с 2 накидами, 1 столбик с 1 накидом, 1 столбик с 1 накидом, 2 полустолбика, столбик без накида. И дальше по рисунку глухие петли до следующего, до вот этого лепестка. За заднюю полу петлю. Ну, в принципе, можно и столбики без накида. Я свяжу столбики без накида. Мне так больше нравится. Итак, мы доходим столбиками без накида вот до последнего столбика. Вот у нас идут столбики без накида предыдущего ряда. Вот там, где у нас последний столбик без накида, до него мы провязываем столбики без накида за заднюю полупетлю. Вот, дошли. Дальше по рисунку мы должны связать 2 полустолбика с накидом за заднюю полупетлю, 2 столбика с одним накидом, столбик над столбиком, 1 столбик с 2 накидами, 2 столбика с 2 накидами из одного столбика и еще 2 столбика с 2 накидами. Три воздушные петли, 2 столбика с 2 накидами в верхнюю воздушную петлю. 1 столбик с 2 накидами и еще один. Над следующим столбиком за заднюю полупетлю 2 столбика с 2 накидами. Еще над следующей 2 столбика с 2 накидами. Дальше 3 столбика с 2 накидами над каждым столбиком. 1, 2, 3. Дальше 2 столбика с 2 накидами из одного столбика. 2 столбика и еще 2 столбика с 2 накидами из одного столбика.
2 столбика с одним накидом из одного столбика, столбик с одним накидом над одним столбиком и над следующим столбиком еще столбик с одним накидом и третий столбик с одним накидом. 2 полустолбика, 1 полустолбик над одним, еще один полустолбик над одним, 3 столбика без накида. 1, 2, 3. Вот мы провязали наш ряд.